Прошу внимание, ситуация, которая произошла вчера в Мукачево, когда люди в погонах защитили, заступились за преступников, которые занимаются контрабандой наркотических средств на Закарпатье. Погибло два наших побратыма, которые приняли бой, которые не ожидали то, что они только подъедут навстречу и сразу же раздалась очередь крупнокалибрного оружия. Попытались отбиваться, но погибло два человека, два человека тяжело ранено и два человека более легче ранено. Соответственно, по всей Украине мобилизовались наши все батальоны, окремые э, запасные батальоны, боевые батальоны, боевое братство, которое стояло с нами э, в Песках, Широких, других горячих точках. Все поддерживают э, то, что виновные э, должны быть наказаны, тем более, что это все происходило под руководством. Медведчука, который является комом Путина, спеціально для провокації. А, также а, есть такой народний депутат, который, ну, он, по сути, является пешкой Медведчука. Поэтому мы хотели зачитать вимоги, которая у нас по всій Україні сейчас озвучивается. А, президенту України Порошенко Петро Алексійовичу, голові Миколаївської обласної адміністрації Меріко Володимира Івановичу, начальник УМВС Миколаївської області Венчурову... Віктора Васильовича. Вимога в зв'язку з злочинними подіями в Мукачеві, вчиненими корумпованими та продажними міліціянтами, які підтримали банду контрабандистів та наркоторговців на чолі депутата Ланьо, вимагаємо підтримати негайний та публічний арешт народного депутата Ланьо як безпосереднього організатора та керівника розстрілу наших побратимів в Мукачеві. Негайний негайний арешт Медведчука, який на нашу думку має відношення до подій, які Кришує ланьо та керує діями. Негайне зняття з посади міністра МВС Арсена Авакова, як такого, що не справляється з керуванням МВС України, та не перший раз називає патріотів, бандитами та злочинцями щодо повного розслідування та рішення суду. Негайне розформування закарпатського МВС у повному складі, взяття під арешт керівника Закарпатського МВС та учасників розстрілу патріотів та наших побратимів. Підписались голова ради правосектор Миколаївщина Брусук Михайло Сергійович, та командир окремого з на Миколаївщині друг папай. Тому пропоную підтримати нас в зв'язку з цим. Наразі наскільки я знаю, є Валерій Борисович Коба, який має можливість підійти і ми хотіли вручити вам вимогу, яку ви передав керівнику МВС Миколаївської області. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам! Україна! Погода на усе! Україна! Богородну все! Україна! Богорану все! Все! все дуже сильно хотілося б передати цю ж саму вимогу в тому самому тексті голові Миколаївської обласної адміністрації, але на жаль. Вадим Івановича наразі я не бачу. дзвонив на телефон хочуть, щоб людина під'їхала. Телефон вимкнений. Можливо, вихідний йде. Ми зараз підійдемо до адміністрації, можливо, позпокликає і так далі. Тому що він є безпосереднім підлеглим Петра Олексійовича Порошенка і має можливість передати йому особисто в групі нашу вимогу. Пропоную. Свідувати до адміністрації і взагалі наша акція, щоб ви розуміли, безстроково, тому що поки не будуть виконані наші вимоги, ми не знімаємо а, наші позиції, які є по всій області, які в області по Україні. Героїмо! I'm yeah. в курсе, она, ну, просто мы не успели предупредить заранее. Э, с, к сожалению, события в Мукачево разворачиваются с такой скоростью, что мы не успели предупредить всех э, Николаевских э, как бы, все Николаевские городские структуры, Поэтому э, э, сейчас нет э, Мерикова, но представители скоро будут, приедут. То есть как бы не надо штурмовать, давайте будем аккуратно соблюдать порядок, чтобы не, не кидать тень на поворотимых на, на петроздел наш э, целом. Будем соблюдать порядок. Обращение на Порошенко, Петрозий, это, который является единственным руководителем, который делал ему Сейчас свяжемся, либо с ним, либо через его какой то секретаря, либо с доверенным лицом. Сейчас плюс подъехать, подъедет, чтобы он официально вымолил. Спасибо это ставка Аватова, да, который столько времени, столько уже показала ситуации, что непосредственно он является тем человеком, который имеет какое-то косвенное отношение к всем событиям против патриотов Украины, против тех, которые воюют с оружием в руках, защищая нашу страну и давая нам здесь возможность спокойно жить и работать. Вот. Соответственно, есть еще депутат э, Ланьо Михаил, который является непосредственным участником событий вчерашних. Он был непосредственно там, на месте происшествия, когда расстреливали наших э, побратыми, э, убили два человека и других четыре человека ранее. Вот. Непосредственно он отдавал приказы э, сотрудникам милиции, которые повязаны тесно с ним по контрабанде и по э, завозу наркотических средств на территорию Украины через Закарпатье. Вот. Поэтому мы э, ничего сверхъестественного не требуем, просто как бы э, уберите тех руководителей, да, например, вот, к примеру, э, Авакова, который не умеет справляться со своими э, прямыми обязанностями, а занимается только ну, как бы, популизмом через Facebook и рассказываем, кто уже виноват до суда. То есть как может э, чиновник да, высшего ранга э, называть преступниками людей, которые еще э, официально даже на них нет пидозы? Вот и все. Поэтому мы будем бессрочной акция до момента, пока не будут выполнены наши требования. Бессрочная акция, что вы выполнили? Акция идет политического характера, учитывая то, что мы понимаем э, ситуацию в стране, что идет война. Вот, поэтому мы не хотим никаких провокаций. Мы со своей стороны делаем все мирно. Если не будет применена к нам сила, мы не будем никаких действий применять. Потому что э, господин Аваков может принять такое решение, да, как бы, Учитывая, что все шишки, шипы сыпятся на него, как он так думает, и просто так, ну и дать распоряжение сотрудникам милиции нас там раз защищать, как это бывает, так как мы все видим узурпацию своих структур, власти, только то да, как бы. Сейчас вы просто будете или будет мы будем сидеть ждать, как бы, пока не будет принято решение, мы будем находиться возле обл. администрации. Зовут меня Михаил, фамилия Борсов, учится Сергеевич, руководитель Республиканского политического руху правый сектор. Полный Николаевич. В общем-то, короткая информация от братьев, которая поступила они заявили, что готовы сдаться милиции при условии, что это будет в присутствии Яроша, а само расследование будет проводиться не местным отделением СБУ, а СБУ Киевским. Ну, собственно, я это все хотел сказать. Они ждут Яроша, то есть они выполнят его приказ. Они готовы до последнего боя, до последней капли крови отбиваться до тех пор, пока не будет распоряжения непосредственно Дмитрия Анатольевича Яроша, чтобы они вышли с территории, на которой они находятся последствия политики того, что милиция у нас охраня, занимается кончеванием бандитов и нелегального бизнеса, а не охраной закона правопорядков. Я не был в Мукачево, поэтому конкретно на то, что происходит в Мукачево, но в Но, например, похожая ситуация у нас происходит в Николаеве. Мы вот, совместно действуя подразделением Харнон закрыли несколько нелегальных автомобильных заправок. Обращаемся к милиции. Вы же можете эти заправки закрыть в течение суток всем, Николай, несколько десятков. нам это неинтересно, это мелкие правонарушения. Аналогичная ситуация со взятками в медиков, потому что когда мы обращаемся, ребята, вот есть конкретные фонарь, есть медики, помогают это, И это То есть милиция, потому сама устранила занимается расшиванием То, что произошло в Мухачево, в общем вы все можете получить информацию с интернета есть информация уже официально от правого сектора как оно было по крайней мере по их версии на самом деле точная версия конечно будет установлена уже несколько позже Положить, из положительных вещей вот э, я только что услышал от клубе что уже подписан приказ о снятии э, э, начальника милиции Коблина который фактически занимался прошиванием э, бизнеса в этом в зоне отдыха представляете, приезжают общественники, начинается проводиться проверка наличия документов. То есть все торговые точки не имеют документов вообще. Да. Нет, я не из сектор? правого, правого сектора, но за Командиры запасного батальона друг правый сектор, друг Бабай. сегодняшний день э Наші бойові підрозділи всі переведені в бойовий стан, що знаходяться окремо запасний. Зрозуміло, з якими подіями. Це по-перше. По-друге, сьогодні ми бачимо, що у нас повторюється ну, ситуація в країні гірша, ніж було при Януковичі. Що ми змінили сьогодні? Та нічого не змінилося. Сьогодні йде розкрадання нашої державності. Зі сторони Порошенка. Такі приклади. Перше виведення із Широкіного військових підрозділів. Організація в Широкіному е, е, блокпосту разом з військовими Росії. Це як називається? Це називається зрада. Сьогодні е, наші батальйони добровольчіські намагаються знищити. Яким чином? Ну, це перше те, що ви побачили в Мукачево. Це один із. Прикладів, як нас питаються дискредитувати і називають уже нас організованою злочинністю. Це не так. А наші бійці воюють сьогодні на фронті, і вони показують своєю мужністю, самовіддачею, як треба воювати за свою країну. На сьогоднішній день ми бачимо ще такі приклади, як знищення нашої державності. Це підтримка сепаратизму внутрі, в самій державних структурах. Це як Верховній Раді, це як прийняття цих законів драконівських. Як це можна назвати ті закони, які, які приводять до знищення нашої нації і нашої державності? Як можна назвати ті е, закони, які приймають по ЖКХ? Це знищення нашої, наших людей, наших патріотів. Чому нас не хочуть легалізувати? Нас хочуть знищити. Тому що ми їй не, не подобаємося. Не подобаємося в першу чергу тим, що ми є українці. Тому сьогодні правий сектор, а, так, а також дум правий сектор наполягає на тому, щоб не тільки зняти Авакова, а зняти всю, всю цю верхівку, яка є у нас сьогодні в державі. Слава Україні! слава! их там даже кого схватили для, показа, для показухи, потом выпускают за да, мизерные залоги. Это просто недопустимо. Это словами даже нормальными невозможно описать. Поэтому те, кто сидит дома, должны хорошо понимать, если они будут продолжать сидеть дома, будет продолжаться это воровство, это коррупция, этот беспредел. И пусть тогда они не жалуются на свою тяжелую жизнь.

катастрофически не хватает честных и в порядочных людей. И последний приклад это события качева, когда патриотов обвиняют в том, что они дети были. Патриоты мешают жить в той старой гвардии. Мы требуем, чтобы... В конце концов, остановился геноцид народа, чтобы ушли старые руководители, и, и в стране был мир и порядок. по приезду да да, они или... приехали да, как бы да, представители мы... которые должны сохранять и способствовать сохранению закона они начали же стрелять. зачем а, да. как бы мне теперь да, а... пытаться как-то закон вы и, же... можете оформить против меня там какие-то а нарушения нет. без проблем организатором являюсь я хорошо я в телеграм одним вариантом обязательно и пригласим вас и представителей актива для мы В понедельник. мы вас Мы где... договорились. До встречи. Спасибо. доброго. Мы, ждем, мы, ждем. мы все, наши требования. И они хотя бы в форме будут оригинальны, до конца вот тогда... Я думаю, это уже лично вопрос. Кажется, при личной встрече будущем... мы соблюдем, пообщаемся, в понедельник они начали расстреливать пацанов, которые защищали их. И приводили к лесу, да? Это они, пацаны, привели их к лесу, а сейчас я их расстреливают. И до понедельника вы считаете целесообразным ждать, чтобы их обменивать, не истребить, да? У вас какие-то вопросы? Нет, но я так задаю вам вопросы. Первый лично в руках с оружием защищал ваш мир и покой здесь, в таком вот, сейчас, как бы, человек дальше продолжает защищаться оружием в руках. Ну, здесь, как бы, сейчас истины нет, почему? Потому что здесь мирный город, да? А? Вот, вот но ну, на востоке Украины человек воюет. Поэтому у ну, него вполне нормальный вопрос, вполне адекватный, принципиальный вопрос. Да -да, Поэтому я... хотелось бы как-то... Обязательно задать и вопрос, почему прокурор, у которого устилен кабинет эти и бриллианты, там, его обнаружили, он... Его, он не террорист, его выпускает поддиalog. А вот наши ребята, которые это крышевание, наркоты и прочее, они не пресечь, и сигарет решили присечь, они сразу, они сразу овакали террориста. Сразу же преступник. Вот объясните же, мне, поездок, я бы да? что я бы они а защищали Родину, они преступниками не были, правильно? А сейчас, когда они прекратили преступную группировку, прикрыли им воздух, это они считаются сейчас преступной группировкой. Почему, когда они воевали на Донбассе, их Аваков не объявил, не объявил преступную группировку? А говорил, что это патриоты, а сейчас они уже где там зашел в кресло, блин, то, благодаря тем людям, которые... которые а, сейчас, а, он и, он их пытается отстрелять. Потому что все знают прекрасно, правый сектор начал уже более кардинально кардинально радикальное действие во время Майдана, которые как бы, э, привели, как бы, пусть и к большому количеству гибели, но тем не менее к результату того, что Янукович сбежал. Но сбежал он не по причине того, что э, наши были наступления, а по причине того, что опять же, эта власть его и выпустила. Дабы как бы Роли дали его же как бы теми же потоками денежными, всеми же схемами и темами, которыми управляла семья. Дальше он ничего не поменялось, он так и происходит. Только как бы сейчас прикрываясь политическими какими-то моментами. Наша власть, вот мы там за Украину. Где вы за Украину, когда вы ее уничтожаете? Прямо, в прямом смысле слова всех патриотов, добровольческие формирования, все, которые воюют на фронте, без единого патрона, без единой копейки, которую дал, чтобы дало государство. А вот в частности добровольческий украинский корпус э, воюет э, собственными силами, добывая в бою тоже оружие. Вытягивая пацанов с многих котлов, официальных ЗСУ. ВМС и так далее, и в том числе МВС батальонов. Поэтому э, хотелось бы, чтобы каждый понимал, что это один из этапов для легализации добровольческих батальонов, с которых начнется новое, э, новое формирование новой армии, вот, добровольческой армии, а не пытаться изменить систему, которая уже не, не знаю лет, как лет, э, если себя и э, тех, кто туда попадает. Поэтому, Поэтому нам бы хотелось бы, чтобы это как можно быстрее разрешился вопрос, в частности, да, да. Уведом... Э, донести информацию, к Алексей а, еще, независимо, да, да. что сегодня воскресенье в стране да. а, неспокойной массы, да, людей, в частности, а, правый сектор очень сильно возмущен но событиями, сейчас, и мы через хотели бы прием подмены трасс у президента, да, да, чтобы немедленно прекратили да, сейчас такое. Да, да, Именно сейчас, да, но жили, но также, потому что, что вы вы же не да даете бразили. гарантии. Я сейчас отсюда уйду и через 10 минут меня будут паковать с полным боекомплектом. Мы готовы на... О чем речь? У нас мирная акция. Вы же без оружия. Мы Ре без оружия. Мы без оружия. Не, никто не, не говорил, да. что мы его никто не, не подбросит. Акции, пожалуйста, проводите в рамках закона, в рамках... Исключительно в э рамках здесь закона... Смотрите, мы исключительно руководствуемся Конституцией Украины, которая уверен, является... веро, да. предусматривает рекламу, а самозащиту и так далее. Мирным собранием. У нас мирный город, мирный в том числе, благодаря нам, правому сектору, общественникам, многие, кто здесь были 7 апреля, поспособствовали и сделали работу вместо сотрудников милиции по тому, чтобы не было штурма. Вернее, попытки какие-то были, но пока там договариваемся, переговариваемся, это очередные вот эти вот непонятные как говорится, шкурные интересы перетирания. Мы, ну, кто бы, многие, кто были, многие лица здесь знакомы, как бы пошли наступления, да, сами получили, да, как бы, ну, все сделали так, что утром еду, честно, я, я, я так, первая фотография была, когда поубирали а, площадь из шансов, что дети входят, просто дети, до этого их не было. Вот поэтому я хочу, чтобы вы понимали, что мы всячески содействуем сохранению законности и закона. А, но нам мешает Мира, это Мира, дело Николаева. Мира мир не только в Николаеве, во всей стране. Вот. Но нам не, не дают этого делать, называя нас преступниками. Преступник за то, что мы привели тебя к власти, да не вопрос. Был для преступников. Согласно, опять же, Конституции. Как с предателем будем поступать. Есть как бы это все предусматривается. Все, понятно. Передадим бы могилу. Спасибо. Фактом отошло. Спасибо. Спасибо. Это правда, был администрации.